и благослови достояние Твое. Противные даруя, и Твое сохраняя, и злом Твоим мы перейдем. Спаси Господи, аллилуйя, и благослови достояние. Противные даруя, и Твое сохраняя, Христом Твоим жительство. Лука, 6 глава. С 27 по 28 стих. Но вам, слушающим, говорю: любите врагов ваших, благотворите ненавидящим вас, благословляйте проклинающих вас и молитесь за обижающих вас. 1 Фессалоникийцам, 5 глава, 15 стих. Смотрите, чтобы кто кому не воздавал злом за зло, но всегда ищите добра и друг другу, и всем. 3 Иоанна, 1 глава, 11 стих. Возлюбленный, не подражай злу, но добру. Кто делает добро, тот от Бога, а делающий зло не видел Бога. Иов, 31 глава. С 29 по 30 стих. Радовался ли я погибели врага моего, и торжествовал ли, когда несчастье постигало его? Не позволял я устам моим грешить проклятием души его. Ты не убей, не прикоснись со злобой к врагу, к его жилищу и жене. Не пожелай его земли, зазнобы в дни мирные и даже на войне. Не злись и не воюй один и оптом, заряженный в колчан лихих времен. Не навреди в сражении и абортом с благословением развернутых знамен. Земля трясется, грохот канонады, убитых счет идет на миллионы, кровавым вакханалиям так рады поповские срамные легионы. Иисус Христос из Нового Завета к воюющим с креста простерты руки, а я вам говорю, озлобленные дети, и кровь моя навек тому порукой. Я защищу доверившихся Богу, на плуг перековавших острый меч. Враг не родится, не придет к порогу, не тронет волоса, детей не изувечит. Бог обещал подать защиту вскоре, ракеты переплавить на серпы. Заря любви плывет по суше, морем, а не тюльпаны, черные гробы. Снимите, офицеры, портупеи, на фронтовиках рыдают ордена. Ученики Иисуса не посмеют убить врага, когда придет война. Молитвой, всеохватным окружением, с кольцом любви к неистовым врагам приблизим братство и разоружение склонившихся к Иисусовым ногам. Кровавая река течет из ножен, пленение план расчерчен по крупицам. А я вам говорю, и вы поймете позже: шакалы стаями,
трапеза хищной птицы. 27 мая 2003 года. Игла. Игнатий Лапкин.